Нормане, в НАТО вважають, що ніяких якихось оперативних стратегічних проривів в Харківській області не може бути лише тактичного характеру. Але натомість в найближчі тижні це вже агентство Reuters посилаючись на джерела, каже наступне: що готується потужна атака з боку Російської Федерації от буквально 2-3 тижні. Я так розумію, що це йдеться мова про східний напрямок і наскільки цей удар може бути серйозним. Ну, это то, о чем мы говорили постоянно. То есть основное, основное направление у россиян, оно обозначено тем количеством резервов, то есть механизированных бригад, которые еще даже в бой не вступали. Они находятся на дивизионной глубине 40-50 километров от линии фронта и вводятся в бой только тогда, когда организован прорыв линии обороны. У них задача выйти на оперативный простор и дальше двигаться со скоростью 10-20 километров в сутки. То есть это и есть оперативный простор. И у россиян одна из основных задач – выход на границы Донецкой области. Исходя из наличия резервов, которые вот те, о которых я говорю, они есть только в, на Донецком направлении. Когда, в какое время они примут решение, допустим, на движение, это будет зависеть от работы российских передовых частей. То есть им надо прорвать линию фронта, прорвать две-три линии обороны, сколько есть для того, чтобы впустить уже дальше в работу именно на этот прорыв, в этот прорыв на оперативку запустить эти эти резервы. Но я бы не, не говорил, не был бы так уверен по поводу Харьковского направления. На Харьков, естественно, не, не смогут двигаться. Там серьезные ли, линии обороны уже сейчас успели перехватить наши войска инициативу, новый командующий АТУ управляет процессом. Но остается очень проблематичное движение, направление в Харьковской области по левому берегу Северского Донца, Волчанск, Бурлук, Купинск. Дело в том, что с востока это же граница с Россией. Они могут начать боевые действия вдоль того же оскола, только не с, левой, не с левой стороны, восточной, а с западной стороны. То есть могут идти навстречу, могут идти сразу на, на бурлук, они могут развить наступательные действия именно по этому направлению и снимать со счетов Харьковское направление точно не надо. Да, стабилизировались часть ситуации, россияне переформатируются, это понятно, то есть они будут принимать решение где-то базироваться, то есть начнут закапываться, а где-то будут подготавливать, подтягивать те э, малые резервы, малые группы, которые у них есть на этом направлении. Но, тем не менее, ничего опасно, особенно на волчан. То есть волчанск Бурлук, это вот одно, волчанск Бурлук Уттенск, одно из э, для них основных направлений на это лето. И они будут пытаться постоянно там атаковать. Плюс еще, не надо сбрасывать со счетов все-таки э, несколько тысяч российских войск растянутых вдоль границы Украины с Россией, вплоть до Черниговщины, Сумщина, Черниговщина, то есть в районе Клинцов, Климова, когда-то сам летал в Климово, просто помню, есть у меня там еще знакомые, знаю, что там движение есть, несколько тысяч россиян даже в районе Климова, это Черниговщина, это не только, не только Суджа напротив Сум, там где-то больше десятка тысяч тоже есть, то есть они могут еще в ближайшее время создать такое же давление, как вот на Харькове и на Сумщине, и на Черниговщине, а потом начать движение уже на прорыв в районе Донецка на Покровск. Вот именно об этом сейчас, ну, это логика развития военных процессов и количество сил средств у противника. Но в основном пока это, пока, пока это видно, Основна у них задача, звісно, вихід на Покровськ. пане Романе. Ну за останні 24 години є також підтвердження. От ми говоримо про великий бурлук, Вовчанськ, там залізниця. Ми з вами про це говорили. І є зрушення з боку ворога. От ми бачимо Куп'янськ і східніше, південно-східніше від Куп'янська. Це є Табаєвка, Кислівка і Берегове. От тут ворог намагається також тиснути. Це також в напрямку. Я розумію, Куп'янська правильно з двох сторін. Да, это с двух сторон, то есть, э, вот такие большие клещи пока, по крайней мере, но э, до самих клещей еще, конечно, далеко. Это предварительные, это формирующие операции, которые они пытаются проводить, э, для того, чтобы э, потом уже на, начать такие серьезные движения. До сих пор на Луганском направлении там тоже не так все просто. Там больше 100 тысяч россиян собрано. Э, то есть, э, на, э, линия фронта, если смотреть от Купенска до Кременной, она напитана войсками российскими. То, что они там продвинуться не могут, это из-за того, что сейчас, ну, во-первых, сама линия фронта уже давно она устойчивая. Проведены дополнительные фортификационные мероприятия. Туда подходят сейчас боеприпасы. Та, те же пивидроны, то есть в достаточном количестве, то это все удерживает. Но, тем не менее, 100-тысячная группировка на этом направлении. Поэтому россияне могут активизироваться, если у них получится продавить наши войска в районе Волчанска, в направлении Бурлука и Купенска, то они здесь точно активизируются, причем по всей, по всей линии фронта. Хотя по некоторым позициям, по, по Серебрянке, по Серебрянскому лесу, у наших ребят есть положительная динамика. Там тоже наши давят, потому что вот вклинение в Белогоровское, Сиверское, Сиверское направление Сиверс-Белогоровка. Там довольно-таки серьезные наши успехи есть. И та группировка наших войск, которая на этом направлении, постоянно подрезает россиян при выходе их из Кременной в сторону Торска и в сторону Лимана. То есть работают тоже. Мы там на контратаках возвращаем себе ранее утерянные позиции. Пане Романе, і також кажуть, що НАТО верніше Україна дала запит альянсу на те, аби інструктори цієї краї... цих, цього альянсу північно-атлантичного направили інструкторів в Україну. Про що йдеться раніше? Була тенденція: ми мали час, змогу все нормально було підготовлено. Відправляли наших військових в Німеччину, в Британію в інші країни для навчання. Зараз часу немає. Відповідно просять, аби ці інструктори прибули в Україну, аби навчання. наших 150 тысяч битьев дело в том что с 2014 -го года инструктора натовские были у нас на наших полигонах обучали наших ребят вот часть тех же партизан о которых я говорил потом заходили в батальоны батальоны в МВДшные обучались натовскими инструкторами канадские нидерландские эстонские, литовские, латвийские, часть поляков было. То есть много, много было инструкторов. И, в принципе, они были расположены на очень большом количестве полигонов. Чуть ли не на всех полигонах нашей мобилизационной системы. То есть везде были определенные силы. И сейчас надо это уже выводить на, определен... уже на, выс... на больший уровень. То есть надо запрашивать не не о стран, они тогда были у нас как подразделение стран, участников, стран НАТО, а не, НАТОвско... не натовских структур. А сейчас надо выходить именно на натовские структуры, чтобы это было уже решение этого альянса. У нас есть площадка Украина-НАТО. Вот на этой площадке надо формировать такие решения. И сюда, конечно, к нам. У нас сейчас и полигоны прикрыты и ПВО прикрыты, и э, системы слежения, контроля и оповещения работают довольно-таки неплохо, потому безопасность уже можно сказать гарантирована на наших полигонах, потому оптимальный вариант, конечно, в наших условиях, на наших базах проводить э, обучение, но бо, может быть тогда будет намного э, лучше, чем сейчас проводят ТЦК, то есть проводят ТЦК обучение на полигонах. Приходится переобучать военнослужащих, которые потом заходят в бригады. Поэтому это решение будет однозначно правильно, если оно будет принято натовской стороной. Пане також є допомога від Данії, 750 мільйонів євро, Левова частка майже половина з цих коштів піде на ППО, що дуже важливо, а інша частина піде на f 16 Тобто і Даня це та країна, яка одна з перших нам надасть цю авіацію. Я так розумію, що все ж таки той день, коли в нас має з'явитися авіація, вже от наближається і немає відмовок, що десь осінню чи може в 2025 році. Дорого стоят самолеты, но примерно столько же дорого стоит их обслуживание при выполнении ими боевых задач. Один час полета F16 может стоить от 7 до 10 тысяч долларов. Один час полета, если считать по обслуге и по финансированию выполнения полета. Потому, естественно, как только зайдут, почему и считается авиация такой дорогой, самой эффективной, но довольно-таки дорогой веткой по производству боевых задач. То есть, естественно, сопровождение, финансовое сопровождение передачи F-16, а это очень важно, почему и создана была коалиция, то есть несколько стран передают F-16, а целая коалиция, которая будет собирать финансирование для их сопровождения. Вот дачане этим занялись. Но вот такие уже непосредственное финансирование говорит о том, что вы правы, в ближайшее время мы датские F16 должны увидеть. Это уже непосредственное финансовое вливание. Просто так, в никуда, никто их делать не будет, понятно. Значит, я думаю, в течение определенного времени мы об датских F16 у нас уже услышим.